Всем привет, всем доброе утро. На часах почти 9. Вот так я сегодня проспала. Вчера даже раньше встала, чем сегодня. Вот такое время года. И, в общем, надо брать себя в руки и вставать пораньше. Теперь бегаю. Не знаю, за что браться. И видео снимать надо, и то надо. Ну, ничего. Сейчас как-то быстро все сделаю. Погода сегодня еще морозная. Сейчас на моем градуснике -7. Но по прогнозу уже к обеду должно потеплеть. Оп, Буся прыгает на окно. Должно потеплеть, и температура может дойти до 0. Вот такая вот погодка, вот такое резкое потепление. А завтра будет плюс. И все потечет, все начнет таять. Несколько дней, потом снова морозы. Ну, во всяком случае, так написано в прогнозе погоды. Синички здесь, сало уже склевали, сейчас буду вешать новый кусочек. Как всегда их много, как всегда Буся на окне мешает им кушать. В общем, все как обычно. Ночь в городе прошла более-менее спокойно. Хотя, конечно, вечером были слышны взрывы. И сегодня почитала информацию. Было громко очень в Славянске. Так что Новый год начался. И все начинается снова. Вчера мы снова посидели, снова накрывала стол. Ну, правда, журнальный столик маленький. Еда была. Снова отметили Новый год, снова пообщались. В общем, замечательно провели время. Андрей был с работы, как раз ужин такой, снова праздничный. Но так как это было не поздно, все отлично. Андрей вовремя лег спать, потому как был с работы, сегодня снова на работу. В общем, посмотрела, салатики все доели, и это очень хорошо. Обычно еще и 3-й день доедаем, а в этом году 1 числа все доели и все хорошо. Теперь еще 6-е, 7-е, конечно, тоже буду что-то готовить. Обязательно сварю или холодец, или заливное. Но, скорее всего, заливное, потому как Рома у нас холодец не ест, а заливное кушает, потому как оно не очень жирное. На Новый год не было, я специально так и сделала, чтобы на Новый год поменьше готовить, а сделаю именно на 6 число. Так что вот такие дела. Снова небольшие будут закупки, что-то подкуплю. Опять же, много, конечно, готовить я не собираюсь. В этот день мы всегда вспоминаем всех наших родственников, всех наших предков, бабушек, дедушек. Мы придерживаемся того, как делали наши родные и близкие, которых уже давно нет. Тортик, который я показывала, оказался очень вкусным. Самое главное, он легкий, воздушный, невесомый. В общем, постараюсь сегодня смонтировать и выложить его отдельным видео, потому что тортик готовится очень легко, а получается вкуснейшим. Конечно, там присутствуют сливки, маскарпоне, савоярди. Эти продукты довольно-таки дорогие. Ну, например, тоже маскарпоне можно сделать дома самим. Ну, подобный крем. Можно заменить творожным кремом. Можно запросто выйти из положения и немножко удешевить этот торт. Но если праздник, то можно, как вот я сделала,
приобрести и все эти продукты, все равно любой торт это довольно-таки затратно. Сегодня я накрыла вот такой стол. Повтор новогоднего стола. Сегодня особо не украшала ничего. Ну что здесь? Селедка под шубой, вторая тарелочка, оливье, крабовый оставались, нарезочка такая же. Это тарталетки с печенью трески, с салатиком из печени трески. Бутербродики сегодня вот такие с икрой трески, с маслом и с икрой трески. И, конечно же, роллы. Еще поставила, варю картошечку, сделаю пюре. И курица, которую вчера запекала, порезала кусочками и обжарила на сковородке. Сверху выложу на картошку, потому как Андрей роллы не очень. Одну штучку съест и все, я тоже. Поэтому картошка будет. Ну, красота. Второй день празднуем Новый год. Хочу приготовить салатик из печени трески. Самый обычный, самый классический. Я считаю, что это самый вкусный салат. Но я буду его подавать не в виде салата, а в тарталетках. Печень трески у меня вот такая вот. Здесь 121 грамм. Ух ты. Маленькая баночка. Я достала, попробовала, очень вкусная. Немножко разминаю вот так вот вилкой. Теперь порежу сюда вареные яйца. Яйца добавила, также добавляю порезанный зеленый лук и немножко майонеза. Можно заправить вот этим маслицем, в котором была печень трески. Все хорошо нужно перемешать. Немножко салатик я поперчила. Все готово. Теперь можно наполнять тарталетки или подавать в виде салата. Я уже попробовала. Вкуснятина. Наполнила тарталетки салатом из печени трески. И теперь сверху посыпаю каждую тарталеточку сыром натертым. Это будет очень вкусно. Вот такая красота получается. Пробовать сейчас не буду, потому как это на стол. Но даю стопроцентную гарантию, что это очень-очень вкусно. Соскучилась. Пришла, обхаживает Андрея, он мяукает. Ну а что тебе надо? На ручке хочет, да? На ручке, наверное. На ножки. Ты на ручке хочешь, да? Это ж надо, ходит со всех сторон. Бери, Андрей, ее на ручки. Смотри, уже с той стороны. Бери на ручки, бери. Ты же уже когда-то брал, она, наверное, хочет вот так посидеть. Вот так. Вот. Ну вот. Вот это оно, скажи, да? И буду сидеть. Только у Андрея. Все. Пока не нагладит Андрей. Сейчас только стоит тебе пойти на кухню, пошуршать. Ну да, только Дедович, встать. какой там нафиг Андрей нужен будет? Ну, пока я тут сижу. Любитесь. Сам факт, что она сидит на руках. Не хочется она вообще на руках сидеть. Ну, сидит Она же. была рядом, а не на руках. Ну, так сидит же. Это ж уже какое достижение. Она никогда не дается в руки. А тут, пожалуйста. А взгляд какой, а взгляд. Ждет. Угу. И глазом не моргнет, ждет. Ждет же, ждет. На данный момент, на эту минуту, все в городе вроде бы тихо. Ничего сейчас не слышно, во всяком случае, в нашем районе.
Сирена гудит, как обычно, но больше ничего не слышно. Появилось солнце. Так светло, так классно на улице. Смотрите, вон солнышко. Всем тихого дня и всем до вечера.